А як завжди цікавы. Причем это отдельная запись. Вот я даже так уголок вот, покажу, как, как это все работает. Видите, процесс идет в полным ходом. Вот Марго Эдуарда Белевеева поддерживает. Марго Белебеева. Наверное, первый у вас комментарий за много-много лет. Согласен. Кедуа. Как раз Эдуард Белебеев. И производил кидок. Но Эдуард Белебеев отличается отличной и четкой игрой на вкидание. Вот он чемпион по выигрыванию вкидания. Да, что тоже? Да. Вот, вот, сейчас будет вкидание, вот как раз. Вот сейчас Эдуард. Ой, как нам повезло. Давайте посмотрим внимательно. И Ратушняк Игорь. Сейчас тоже выиграет. Боже, это, наверное, впервые Эдуард кидание програл. Да, даже. Игорь выиграл Шайба в сетке ворот И мегамол забрасывает Святослав Вот это да Вот это игра 3, уже 5-3 Не просто так Мегамол Упирается, огрызается и... Такой статистикой будет мой счет А такой у вас? 10-2 10-2? Да, но ну, я сказал Не, ну уже 5-3 уже три, да. Так, Музыченко Роман нам также поприветствовал. А кто Кто шайбу забросил? А? Фалатюк Святослав, это хитрик уже, третий. Нет. Никто не хочет. Если Святослав Полотюков, то, то это хитрит тогда уже. Но это уже чемпион точно. Ну и напишите имена, грабси, в которых петры гадачи. Вот напишите просто, или номер, или имя. Лучше имя, конечно, и команду. И до. И интересно, кого больше, Диадема или Мегамола в чате у нас? Проведем такой мини-свой турнир. Так. Димас, да. Димас. Рита. Понятно. А, Рита, вы были на прошлых играх, а сейчас что-то вы пропустили, да? Прохладника, наверное, темно. Так.